Так, вот сняли коробку на Lada Priora с мотором и коробкой от Honda Inspire 3.0 250 лошадей. В принципе, здесь откручиваем по кругу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 болтов. И на самом маховике тоже 8 на 10 М8 болты. Тоже откручиваем 8 болтов. Отсоединяем шланги, трубки, датчики. В принципе, все на штекерах. Вот оно у нас все. Все на штекерах откручиваем по кругу 8 болтов и 8 болтов на гидробублик. Вот она у нас коробка. В течение полутора часа мы ее сняли. Так, вот. Также вот здесь на М10 крепится у нас 8 болтов и 8 по кругу. Прежде чем все по кругу открутить, необходимо отсоединить гидробублик. А потом можно оставить один из болтов, оставить эту подножку, вот, и скидывать коробку. Для этого нужно отсоединить привода. Правый промежуточный подрамник, привод левый, и обязательно нужно снять стартер, потому что на них болт стартеровский крепится с блоком. И сам рычаг тоже нужно снять, чтобы он не мешал при снятии коробки. В принципе, если помучиться, можно и не снимать рычаг, но это не стоит. Вот у нас коробка от Honda. Больше, чем двигатель. Вот у нас атмосфера под коробкой. На первый взгляд очень страшно, а когда начинаешь делать, уже видно, что особых напряг здесь и нет. В принципе, удачно установилось у нас мотор с двигателем. Вот подрамник у нас как крепится. Манивовские подушки. И спереди, и сзади. Спереди на палку. На подрамник, сзади на усилитель. Здесь на серьге тоже. Вот он болт у нас. Он идет на паук подрамника. Усиливает сережки. Устанавливаем подрамник. Все, ждем коробку контрактную, будем устанавливать. Я думаю, тоже в течение полутора часов. В общей сложности работа составит 3 часа. Для первого раза. Ну, второй, третий раз уже можно и быстрее снять.